господа! Сейчас вы услышите трагическую и поучительную историю о мальчике Бобби, который любил... Да, любил деньги. Рассказывай. С рождения я Бобби поймальчиком был. Молодец. Имел Бобби хобби, он деньги любил. Хороший мальчик. Любил и копил. А что было дальше? Все дети, как дети, живут без забот. Счастливое детство. А Боб на диете не ест и не пьет. Бедненький мальчик. Копилку кладет. Деньги, деньги, дребедь, деньги, позабыв покойнее. Делай деньги. Делай деньги, а остальное все дребедень. Остальное все дребедень. Дальше что было? Здесь пенник, там шиллинг, а где-нибудь фунт. Большие деньги. Стал Бобби мошенник, мошенники плут. Почему мошенники плут? Скопил целый пуд. А, молодец. Но в том-то и дело, что он не один. Почему? Кто больше всех деньги на свете любил? Человек наш. Боб это забыл. Деньги, деньги, трепи, деньги, позабыв покой и лень. Делай деньги. Делай деньги. А остальное все трепи-бедень. Эх, ходи, одноглазый. Дамы и господа, подайте кто-нибудь, кто сколько может.